Всем привет, ребята, с вами я, Факсик. Да, вы на канале Факс Легенда, потому что, короче, рассказываю. Тот, кто владеет этим планшетом, дал мне планшет на один день. Ну как на один день? На секундочку, чтобы я записал видосик. Так, играем в Метель 3 глава. Шаш, как это открыть? Я забыл, как это открывать. Если получится, то мы запишем видео, как проходим все части, все главы недели. Да, но это будет часть его. Да, типа часть. Может даже 2 главы уместим в видео. Угу. Так, я забыл, как тут играть. Мне этот обувь должен не иметь права даже помахать. А, стоп. Тут же где-то отмычка лежала. Вот она. Ты что, проходил 3 главу? Я знаю, что тут отмычка лежала. Я смотрел кое-кого. Так голевное. Не наступить на шедевры. Классно. Ну, я все равно не запряжусь. Буду просто. О, скинь талант. Вот зараза. Скинь талант, прикольно. Блин, закрой дверь. Чё ты на меня орешь? Я ж просто пукнул в твою сторону. Я тебе за это могу максимум. Ферму и диджея давай. Ну, я тебе могу, конечно, кроме это. Просто одну. Можешь тихо, пожалуйста, я видосик записываю. Так, этот бомж к нам идет. Что ты мне сделаешь? То на зарядку, окей? Угу. Ну ты следи. Что я тебе уже не так сделал? Я шо? Иди ты нафиг. Через запали что-то. Что? Ну, вроде бы, но нашел. Ничего. Ну, давай, уходи, я жду. Ура, ты ушел. Так, а отмычкой можно? У него тоже сигнал. Выгодно? Верно. Хочешь второго сигнала заключить. Нифига себе. Да тут, блин, меха. Не выгодно. Не, он у меня был, он, помнишь... Меха? Да. Ого, дядя ты крутой. А как? Что за фигня? А, я не ту дверь открыла. Он был у меня, я пытался Энус пройти, но он такой себе. Болтамишь. Нет. Подсказку мне дали, что? Как? Какого чела? Ржавый нож. А куда мне этот ржавый? Ну так, подсказка. Значит, я попытаюсь угодно тебе вернуть. Куда Годрин? Иди нафиг. Мне нужен этот Сигма. Зачем? Понадобится. За сколько его на рынке тебе выставить? 2500 вроде бы. Не, мало. Не, уж Ключик. даже на 7 начал. Заперто на... Плиз фри Санта. Да пошел ты. Главное на капканчик не наступить. Выставить себе? Так, я хз не выставляй его вообще. Я дай видосик записать. Окей. А что мне тут только открыть надо? Ты знаешь, что тут надо тут пин-код. Нифига себе, я эту дверь открыл. Тут тоже капканчик. Как я этот капкан буду обходить? А, вот так. Так, что дальше? Тут небеспечно. Что? Какой-то basic, но... Так, погодите-ка. Если оно мне показывает, что сюда, значит, тут где-то код должен лежать. Мех. Дядь, ну посмотри на это. Нифига себе. Мало, конечно же. Да? Естественно. Посмотри, лучше полу 3 токсика. И чё? 2 пилы, 2 мехи. Мало. Это- Отклоняй. Это его стоимость покупают по гемам. Если бы он там еще 500 гемов дал, то я бы согласился. А может он и дал бы. Он просто шанс.
Ребятки, подскажите, пожалуйста. 40% на планшете. 13. Когда будет 5, ставь на зарядку. Не переживайте, Факсик не держит меня. Он не держится у меня в заложниках. Так и есть. Кто это там шумит? Твоя мама. А, Сиган, смотри. Смотри, Сиган это и вот это. Репайр. На, чел. Чел. Басик Сигнет. Чел. Мега мало. Так, холодильник. Не, ну если бы ты мне дал... Колба. А если за репайра, это было бы выгодно? Если бы он согласился, то да. Для меня были бы выгодны. Ребята, какой пароль? Какой паролик? Напишите в Слушай, дядь, комментах. ну посмотри. Мало. Согласен. Подожди. Стоп, пауза. Настройки. Можно тут? Ладно. Еман, уже не 60 FPS. Да? Да. Это мало? Я дебил. Что это? Так, выражаешься перед подписчиками. Что это? Что это за штука? Какая-то штука. Тут что-то запрятано. Холодильник опять. Ну что в холодильнике? Лед? Нет. Ну тут что? Тут ничего. Двигайтесь на марке. Коробку может. О, Господи, чуть на эту какашку не наступил. Я понял, какой Чё у меня эта карта лагает? Что за фигня? это какая. Короче, ну нафиг. Он тут борщи свои блювотные делает. Я не знаю, что мне делать, потому что тут... Короче, давайте снова, я что-то не понимаю. Вот заново, начать заново. Я реально не понимаю. Мега мало. Ультра мега мало. Но если было все сильно, все равно было бы мало. Да, все равно было бы мало. Можно я тебе, Назик, это Nightmare там Hard пройду? Хз. Куда он это запря... вот. Так, тут может еще что-то быть. Так, Матрешка. так, песик. Все равно нагавка. Ой. Ротик оф, собачка. Я бессмертный. Я буду стоять на сене. Можно прям на сене? Это ж тепло. Это ж тепло мое. Ты куда? Попытаемся. Ок. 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 Можно перед тобой? У меня есть ножик, я тебя могу зарезать. А ты следишь вообще за процентом? 11%. Не смотри на досочки, пожалуйста. На какие покажи? Все. Да, на те, которые я перевернул. Что делать? Ты просто нажми. Что этим ржавым ножиком могу сделать? Ключ. Это от той двери. От той? Нифига, это не от той двери. А, нет, это от той. Хорошо, той, ты чё? Ёпта. У тебя там чайник сгорел, я видел. Что-то бебус. Я ничего. Не ты. Плаки-плаки или нормалдаки. Что у тебя там за... Кто
Там шумит. Ой. Да. Типа я злой батя и такой. Сейчас я поползу. Кто это там шумит? Это не я. Ты! Бать, что ты меня Чтоб бьешь? через 5 минут был уже в спальне. Йоу! У меня не отец, а наркоман какой-то. Это было, если что, пранк надо мной. Жалько. Блин. Ну все, Женя, завтра ролик запишем. Алло. Алло, Да. уважаемый Евгений Александрович, вы где? Что? Что? А вы где? Мы еще записываем ролик. Не. Давай домой, ты уже просрочил время. Ладно, все, ребят, всем пока.